Re! Viss ēters ir te! Утепляйся кто может. Минэкономики наконец подготовила и готова подать в правительство новые правила утепления многоквартирных домов. До 2020 года на эти цели будут доступны 150 миллионов евро. Как их получать, да и нужно ли, расскажет Сергей Герасимов. Этот дом на улице Католю в Елгове – стандартная советская пятиэтажка. Нынешний отопительный сезон для ее жильцов стал первым, когда счета за тепло стали меньше, а в общей квитанции появилась новая статья расходов – выплаты за реновацию. Здесь пока никто не жалуется. В прошлом месяце, когда батареи еще работали, у нас было 53 евро за тепло. Это в трехкомнатной квартире. А в прошлом году и 80 евро бывало. А вообще мы сначала были против этого утепления. Знаете как? Сейчас дочь работает, а если завтра нет, кто по счетам платить будет? После двухлетнего перерыва вскоре можно будет вновь подавать заявки на реновацию. На эти цели выделено 150 миллионов евро из еврофондов. Если половину необходимых на утепление средств дает Европа, то вторую половину, как и прежде, придется брать в кредит. Если, конечно, большинство жильцов согласятся. С этого года деньги можно будет брать взаймы не только в банках, но и в госагентстве «Алтум». Банки не готовы по одной причине – кредиты на 20 лет. Очень трудно оценить риски, связанные с экономикой, на настолько длинные периоды. В случае, если частный банк не готов с гарантией давать кредит, тогда «Алтум» будет готов кредитовать эти проекты из своего бюджета. 150 миллионов, которые доступны до 2020 года, должно хватить, говорят в Минэкономике. На эти деньги можно утеплить примерно 1800 домов по всей Латвии. Было бы желание. В том же доме на улице Католю в Елгове ряд жильцов говорят, неизвестно, что будет с домом, когда истечет 4-летний гарантийный срок на работы. И какого качества использованы материалы, тоже не всегда ясно. Но несмотря на вопросы, в крупнейшем домоуправлении Елговы говорят, здесь в очереди на утепление уже стоят еще 2 десятка домов. Реновируя здание, мы увеличиваем срок его службы. Дома, построенные 40 и более лет назад, уже свое отслужили и во многих случаях опасны. Во время реновации проводится технический осмотр. Мы находим места, которые нужно ремонтировать. Например, большая часть балконов. Кроме того, водопровод, отопление, канализация. Все это приводится в порядок. Но согласно подсчетам того же Министерства экономики, выделенные сейчас 150 миллионов – это, по сути, капля в море советского жилья. Реновации подлежат 60-70% жилого фонда страны. Это 25 тысяч зданий. С учетом возможного удорожания строительных работ, на их реновацию может понадобиться 5,5 миллиардов евро. В ближайшее время выделение средств на реновацию домов должно поддержать и правительство. И по прогнозам Минэкономики, первые договоры об утеплении домов агентство «Алтум» может начать подписывать уже в мае. Сергей Герасимов, Айнис Купч, Латвийское телевидение.